Вкусного всем! Мы вам предлагаем приготовить не просто красивое название чижи-бижи, а восхитительно ароматную яичницу. Это, пожалуй, самая ароматная из яичниц, что я готовил. Пахнет так, что подозреваю соседи, слыша запах, царапают общие стены. Кстати, название чижи-бижи по одной версии связано с грузинской вариацией детской песни чижик-пыжик, а по другой источник названия неизвестен и искать не стоит. Да и не так это важно. Важно, что это умопомрачительно ароматно и неожиданно вкусно. Неожиданно, потому как перечень продуктов не относится к редким. Его вы, кстати, можете увидеть в описании к видео рецепту. И в конце видео мы дадим с ним ненадолго ознакомиться в титрах. Начало подготовки, а почти любому приготовлению необходима подготовка с нарезки овощей, а именно лука. Одна луковица кубиками. Затем помидоры. Их мы нарежем кубиками, не снимая кожицы. Я вообще обожаю снимать кожицу с помидоров. Если интересно, это есть в рецепте пассаты итальянского томатного пюре. Но в данном рецепте готовится завтрак из свежих продуктов. И как правило для завтрака никогда очищать помидоры. Но если есть время, все-таки лучше очистить. После помидор очередь сладкого перца которые очистив от плодоножки и семечек нарежем совсем мелкими кубиками. Кстати, сладкий или перец, или добавить еще и острого, это ваше дело. Для завтрака я решил все-таки не совсем уж бодрящий острый использовать. Чаще всего в дело идет сладкий. И завершаем подготовку нарезкой зелени. Свежий, пахучий, именно она станет основой аромата. Кинза, петрушка, все довольно много, как видите. И базилик, его можете брать как фиолетовый, так и зеленый. Почти традиционный союз зелени для сакортуэла. Именно так называют свою страну сами грузины. И уже некоторые государства. А зелень мы порубим ни крупно, ни мелко и начнем тепловую обработку. Начнем тоже с лука. Потушим его на растительном масле. Немного. Минуты-две до мягкости. И не доводя до поджаривания. На огне чуть ниже среднего. Затем добавим фарш. Говяжий грамм 300. Г. Лучше говяжий, но можно и баранин. И тогда придется дольше жарить. А будем жарить, так как увеличим огонь. Говядина вообще хороша тем, что готовить ее, пожалуй, можно быстрее любого другого мяса. Как только она начала менять цвет и давать сок, добавляем помидоры. Вообще, чижи-бижи существует несколько вариаций, как правило, две основных. В одной есть фарш и нет помидоров, во второй есть помидоры и нет фарша. Так вот, объединительный рецепт самый вкусный, гарантирую. Потушили под крышкой минуты три все это. И не забываем, это ведь яичница, добавляем яйца. 4 штуки. Огонь почти минимальный и быстренько их перемешиваем с фаршем и помидорами. Яйца уже начали сворачиваться, добавляем зелень. Всю ту кучу, что нарезали. И не переживайте, мы перемешаем и она уменьшится, наполнив чижи запахом и вкусом. И тут же добавляем сладкий перец. Вымешиваем все это, пока яйца не свернулись. Они должны свернуться одновременно с отдачей сока зелени. В конце дополнительно ароматизируем яичницу по 1 столовой ложке хмели-сунели и уцху-сунели. А также солим по вкусу. Ну, может, до ложки соли. Совершенно не обязательно добавлять и уцху-сунели, и хмели-сунели, но мне нравятся эти специи хотя в Саккартвелло их могут вообще не добавлять в некоторых регионах никогда и даже не знать о них. Тем более, что Уцху Сунели – это особо измельченный пажетник, который входит в состав хмели Сунели. На рынке в Тбилиси некоторые продавцы специй не могли понять, что такое хмели Сунели. Вот так вот. И все, можно подавать. Это восхитительно сочная яичница. Чижи-бижи по сочности совсем не уступает знаменитой шакшуке чем-то похож на соус к итальянской пасте, к примеру, на арабиату за счет помидоров и фарша, но опережает это все по аромату, просто кружащему голову аромат, сути самой Грузии. Это так пахнет, что я гарантирую, у вас будет пищевой восторг еще до первой ложки. А есть это лучше ложкой, потому что сочно, это еще и сытно, потому что сочный говяжий фарш дает ощущение сытости и восхитительно вкусно, по-грузински. Широкий вкус, насыщенный целым союзом и соком говядины и помидоров, и различными вкусами зелени, базилика, петрушки, кинзы и хрустящими кусочками перца. И все это оттеняется вкусом яиц. Одним словом, восторг. А вам гаамот, что означает наслаждение. И мы ждем вас на наших видеорецептах. Подписывайтесь на канал Корчма, будет много интересного. И будьте здоровы!